Сергей, разговаривали накануне матча, после которого ты забил, получается, на фарты. Это уже не первый случай, такая же история была с Беляевым. То есть, может, будем чаще теперь общаться? Давайте будем чаще. Надеюсь, сюда строителям опять гол будет, в моем исполнении. Ты знаешь, вот сейчас многие болельщики говорят, что у этой команды нет соперников, ну, по крайней мере, в своей группе. Как вы сами реагируете на эту информацию? Ну, как бы она может сыграть и злую шутку на самом деле. Да, но ну, это мнение болельщиков. Как бы эту игру мы выиграли по счету уверенно. Но в первом тайме было очень тяжело. В нашем исполнении ни в коем случае нельзя расслабляться на каждую игру. Точно так же максимально настраиваться. Мы и выиграем. Так уверенно, благодаря тому, что мы на каждую игру настраиваемся очень серьезно. Открытие в этой команде Ярослав Поплавка, парень отдает, забивает, и вот мы только что видели, носит мячи, да, то есть это наказание такое? Да нет, он остается дорабатывать, последний, наверное, сетку забрал и понес. Наверное, столько, сколько в сетке, столько надо забить за сезон. Это обязательно задача с, дан... вот с этого момента у него теперь задача столько забить, сколько мячей в сетке. Дмитрий Станиславич, традиционная подготовка к матчу, насколько изучили соперника или, опять же. Рассчитывайте на свои, прежде всего, силы. Мы рассчитываем на свои, но и противника не забыли посмотреть. Но расчет, прежде всего, на наши сильные качества, на агрессивность, на прессинг, то, что оставим противника без мяча. Давайте вернемся к игре Ставри. Вот если брать все-таки первый и второй тайм, получилось действительно два разных футбола, и в том числе и результат пришел во втором тайме. С чем это было связано? Если недооценка, то есть в плане того, что люди выходят и уже уверены, что они обыграют соперников своих. мне своей? Да, самое большое заблуждение болельщиков, то, что можно обыграть команду за 15 минут, и если даже взять статистику, качество игры было в первом тайме тоже хорошее. игры было, я думаю, приблизительно на одном уровне, вот реализация ну, была лучше. Поэтому это все вещи относительно, это все сугубо на компетенцию болельщиков. Вот и качество игры было нормальное, недооценки никакой не было, просто противник пока есть силы обороняется, а, как правило, свежим это делать гораздо легче. Второй тайм. Замены привели к тому, что Дмитрий Михаленко, лучший тренер тура для вас как для тренера, вот оценка журналистов, насколько она приятна и как вы можете это прокомментировать? Ну, да, конечно, я живой человек, мне приятно внимание, приятная оценка, но мне кажется основной результат нашей работы это будет в конце сезона, если мы выйдем в первую лигу. Ну, локальные задачи неприятны, но не более. Нам нужно оставаться трезвым. Yeah. Нужно прочно двумя ногами стоять на земле и понимать, что не это главное, куда нам двигаться дальше. Днепр один стопроцентный результат и начинают поговаривать, что у этой команды во второй лиге нет соперников. Как вы считаете, и общаетесь ли вы с ребятами на ту тему, что ну, они же тоже читают прессу, да, и может быть какая-то там, может где-то расслабленность. Тут же судостроитель, две нищи, то есть они там где-то в конце таблицы. Как вы настраиваете ребят на матч вот в таких условиях? Есть у вас соперники во второй линии? Мы еще не всех соперников знаем. Наверняка будут игры на выезде. Четыре игры мы провели все-таки дома. Одну игру на выезде с явным аутсайдером. Поэтому говорить о том, что у нас нет противников, я думаю, слишком преждевременно. Нужно понять уровень команд на выезде. Я думаю, это будет очень отличаться от того, что мы видим здесь, в Днепропетровске. Я думаю, качество полей будет влиять на это. И другой момент, ну нельзя забывать. У нас в августе, в конце августа, в начале, в середине октября уедет большая группа сборников. И да нам довольно тяжело будет ну, варьировать составом, усилять игру. Поэтому, может быть, пока мы выглядим ну, довольно крепко играем с определенным запасом прочности, но сезон длинный, 22 игры только в этой части сезона, поэтому нам нужно тоже понимать, что нас ждет. Как настраиваем? Ну, настраивать несложно, если есть успех, если ты работаешь с профессионалами, если ребята все понимают, тут настраивать несложно, у нас есть задача, у нас есть цель, и вот это вот нас объединяет, и вот это нам дает силы и желание не сбавлять, а вперед.